Мне один раз тоже сильно мешало спать женщина, мы ехали в купе, и она жестко храпела, короче, прям жестко. И там же есть, ну как, есть правила купе. Ты, если храпит человек, ты ему чуть-чуть стучишь, типа, он просыпается, и у тебя есть там, ну, ровно 4 секунды, чтобы быстрее уснуть, пока он снова не уснул. Короче, я ей постучала, и она свешивается на меня с верхней полки, смотрит, она говорит, что? А я вообще не была готова, ну, то есть обычно все понимают, типа, если тебе постучали, значит, ты храпела, ты, типа, переворачиваешь, а она меня прям спрашивает, что? Я говорю, и мне так, ну, я смутилась, я говорю, вы храпите? Она говорит, я в курсе. Тебе-то что надо? Да. Что решаем? Я Какие говорю, Прикинь, такая, вы храпите, она такая, а ты пиздишь постоянно. Ты стучишь, Ты не нахуй. стучишь. Ты знаешь, ты стучишь во сне по людям. Да, и, короче, Я знаю, что я храплю, я даже не сплю. Я просто...